программу «Вечером в пятницу на Невском». В первой части концерта из истории российско-грузинской дружбы «Напевы Грузии печальной» прозвучат стихи в исполнении наших гостей. Руководителей «Розы поэзии» Нино Сабанадзе и Алексея Краснянского. Прошу искупать их в аплодисментах. Пожалуйста. Добрый вечер. Мы рады вас всех видеть, рады вас здесь приветствовать. Но в самом начале нашего вечера мы хотим вручить благодарственное письмо одному очень интересному человеку, другу нашего проекта, и человек нас поддерживает, это очень приятно. Егорову Александру Борисовичу, депутату Законодательного собрания Санкт-Петербурга, 4-го созыва по одномандатному избирательному округу номер 5. Надеемся на шесть, вот так скромно попустит взгляд. Спасибо. Спасибо большое, очень неожиданно. Вам огромное спасибо за помощь и поддержку. Я рад. Спасибо. Мы начинаем. Не пой, красавица, при мне, ты песен Грузии печален. Напоминают мне они другую жизнь, и берег дальний, увы, напоминают мне. Твои жестокие напевы, и степь, и ночи при луне, черты далекой бедной девы. Я призрак милый, роковой, тебя увидев, забываю, но ты поешь. И предо мной его я вновь воображаю. Не пой, красавица, при мне, ты песен Грузии печальней. Напоминают мне они другую жизнь. И берег дальний. Александр Сергеевич Пушкин. На нашей афише его слова. Наш поэт, наше все. О, если б мог тебе молиться, тебе, о Грузия моя, я б воспевал твои зарницы в молитвах. Так снега звенят под отражением Зетавади, как розовый прекрасен бег садов цветущих и по глади, куры спешит весны напев, как в синеве далекое небо, хрустальный колокол кричит, и как молитвой Сакартвела моя душа в любви звучит. О, если б мог теперь молиться тебе, о, Грузия моя, над нарекала белой птицей, пусть светит ангел для тебя. Мы покажем стихи из готовящегося сборника о Грузии. Бежит кура, спешит к восходу, утонут в ней лучи зари, что Мзетавади нам дарит, и к ночи тихому исходу потухнет. Скоро фонарив, а в тишине гуляет дрема, и смыт дождем полночный зной, за птасмин до раскаты грома она умов хранит покой. Там дух поэтов, честь и совесть, и памяти святой закон, а Сакартвела льется повесть. Стоит танцмин до пантеон, как величаво и прекрасно Давида церковь в утро час, и бьет источник не напрасно, такой чистейший, как алмаз, земля, что Бог себе оставил в душе моей, всегда со мной, и каждый, кто ее вославил, един навек с ее судьбой. И небо даль над нарекало, встает звездой рассветный день, кура красоты Аллабара преображает света тень, и кажется, вот-вот в карете проедут гости издали. Опять в Дугане до рассвета споют и спляшут поддали. Пройдет девающий фонарщик, он уличный потушит свет, и оживет вот-вот базарчик Тифлиса старого привет. Проходят дни, проходят годы, несет кура событий след, как в зеркале судьба народа в истории. Из века в век гостеприимная столица Тбилиси, песни из мечты, в рассветный миг прекрасен ты судьбою гордой сильной птицы с душой Господней красоты.
Иллирия, страна восхода, двух солнц, Андрея и Нино. Луч перевозванный дал свободу, а Богородица — вино. Кровь сына свята в лозу свита, из лозы крест под вязкий кос. Благословением укрыто Нино и в сердце сам Христос. Апостольский путь совершай, в Иллирию свет принесла Нино народы, просвещая вершила святые дела. И вот огонь Христовой веры во Мцхета ярко запылал, и дар рождения жизни и света знамением Господним стал. И этот свет ее рождения, и просветительский урок, из бот польет свое свечение, и Сокартвело святит Бог. Забрежет только лишь рассвет над благодатной долиной, и солнцем будет он воспет, когда оно наполовину зайдет над голубой чертой, где небо сходится с землею, и над седою головой великих гор встает зарею, проснется с ветром и рекой летящая над миром песня, в мелодии любовь, покой, такой высокий и небесный, иный цветочный аромат, миндальный запах абрикоса, прозрачность капель, что дрожат в полях на травах в день покоса. Поет о красоте дудук, пастух в него вдувает душу, хранит теплом пальцев рук, и сердцу тоже он послушен. Он в абрикосовых садах цветущей ветью был рожденный, и в человеческих мечтах запел душою возрожденный. Забрежет только лишь рассвет над благодатной долиной, дудуком будет он воспет и ляжет солнцем на вершинах. Влюблен. Зашла полярная звезда, и на сигнахе ночь ложится, а за горами серебрится, встает красавица луна. И ветер тихо ночь качает. Спит город солнечных людей, любовью греет он своей и чистой радостью сияет. И верь я, цвету долины прекрасных виноградных лоз, и гроздья, словно капли слез, под звездным небом просто дивны. Ложится мягкий лунный свет и разливается повсюду. Просто чудо, ты есть божественный секрет, твое вино согреет душу, а чистый воздух опьянит, застольной песни подбодрит, научит свое сердце слушать. Зашла полярная звезда, и на сигнахе ночь ложится, а за горами серебрится, встает красавица луна. Красива Грузия в восходах весенних солнечных лучей. Над Картлем затовали в сполох растет заря цветущих дней. И в сердце твой ламазит зальян поэт и солнце свет дарит. Дедим от Лобаше под синьем душа любуясь говорит. Рассыпаны по склонам гор сирени солнцем золотятся хребты в снегах. Какой простор, не устанешь удивляться суровой райской красоте в объятиях Мтквари и Арагва. О, Грузия, пусть на челе твоем сияет неустанно звезда любви, звезда свободы. Пусть славный Сокартвело дни пребудут вечно, пусть народы живут в достатке дни свои. Пусть свет Нино и нарекало хранит тебя от многих бед. Пусть не померкнет твоя слава, будь счастлива на много лет. Что ты, зяблик, так щебечешь, песни в тутовнике поешь, в этот теплый тихий вечер ты подругу не найдешь, а тутовник веткой машет, словно девушку зовет. Нет ее на свете краше, но она все не идет. Молодой грузин вздыхает у тутовника в тени, и поет дудук, играет юной деве. Приходи! Солнце село за горою, светлячки в траве горят,
Вышли девушки гурьбою, и о парне говорят, о его отваге, стати, благородстве и любви. Веселятся дети, девки-свати, и смущают, позови. Вот у домника есть тайна, он хранит запретность встреч, станет свадьба не случайной, надо тайну уберечь. Что ты, зяблик, так щебечешь? Песнь в тутовнике поешь, в этот теплый карлик вечер ты кого к себе зовешь? Ты пахнешь ветром, солнцем, розой, нежна, как воздух, карлик горы, твоя душа любви простор, стихами говоришь. Твой голос ручейков, капель, что переливом многозвучий, сбегает в реку с горных кручей, воды кружит карусель. В твоих глазах янтарный свет, луны, взошедшей над курою, и бархатных ресниц покоем хранишь ты чистоты обет. Идешь походкой легкой лани, танцуешь ган-де-ган легко, и твою песню далеко разносит эхо. Нани, нани, на солнце ворона крылом блестят твои тугие косы, сияют утренние росы. Заедешь ты босиком и пахнешь ветром, солнцем, розой, нежна, как ветер, карлигор. Твоя душа любви простор, и так наивны твои грезы. Ну, вы поняли, это о грузинской девушке. Над нарекалом звездная капель хранит луна печальное молчание, и таинство небесного венчания свершается под тихую свирель. Играет ветер, выдувая ноты, как будто что-то хочет им сказать. И очень нежно, ласково, с заботой куру с луною приглашен венчать. И мягким светом лунная дорожка легла на гладь чернеющей воды и словно просит, отдохни немножко, всегда бежишь неутомимо ты. А на плечах тацминда отдыхают уставшие от странствий облака. Сказочные сны ночи витают под колыбельную, что всем поет река. И кажется, вот ангел свои крылья над нарекало нежно распростер. Сияет ночь алмазной звездной пылью, луна ведет с рекой разговор. Природа Грузии — чудесная природа. Приятен майской ночи аромат. Его слугов приносит легкий ветер. Край горизонта в лунном блеске светел, похож на догорающий закат. Неоновая тает разноцветье на яблоневых ветках по краям, и розово-ажурные соцветия на вишнях, словно свечи к алтарям. Сапфировая ночь плывет под звездами, росой ложится в изумруды трав, далеким эхом слышен отзвук грозами и всполохи над зеленью дубрав. Луна в кручи свои холодные так бережно опустит, и они засеребрятся, разбегаясь волнами, качая словно свечи в фонари. Прекрасных майских дней очарование, они прелюдия к божественной ночи, и в каждой ноте красоты звучание ей вторят водопады и ручьи. Приятен майской ночи аромат, его слугов приносит легкий ветер. Край горизонта в лунном блеске светел, похож на догорающий закат. Любви витает сладкий аромат. По разбитой в дороге серой му придется моя судьба. Едут молча надежда с верой, и скрипит долгих лет арба. Скарб нехитрый, в мешок вместился, ни коробок, ни сундука, где родился и где крестился,
те оставили в дураках. Белый кон проскакал стрелою, без уздечки и без седла, и исчезли цветы с зарею, словно жизнь без следа прошла. Отпущу я надежду с верой и рбу подарю взамен. Мол, свободы теперь доверен, ну а я попрошу перемен. Белый конь, словно вольный ветер, мол, плетется моя судьба. Оседлаю коня, и светел станет день в мою жизнь. Вылеплю чашу желаний из глины синих небес, из осени увяданий, из зимних снежных чудес. Раскрашу ее мазками, из радуги взяв цвета, от утра росу срезая. Алмазная красота, налью я в нее надежду из чистого янтаря. В хмельном вине, как прежде, будет играть заря. Пронесу я чашу по кругу моих путей. Выпью за чувства наши. Хочешь, еще налей. Чаша моих желаний, сказка из мира фей, праздники ожиданий лучших моих новостей. Вылеплю чашу желаний, выпьем ее до дна. Чашей моих мечтаний я поделюсь сполна. Я хочу вернуться в детство, в дом, в котором я жила, где тутовник по соседству и желтеет мушмула, где черешня, вишня, груши, солнце юга край щедрот, и в шелковице по уши от ягод черен рот, где в ночи поют цикады, фаэтонно мирный стук, пес соседский сквозь ограду шоколадку ест из рук. Где цепляется усами виноградник за забор. Папа жив, и мама с нами, детворы и веселый двор. Я хочу хоть молоток. В дом родной пусть не денег. Только больше нет поселка, и не светит огонек над крыльцом. У войны нет доброты. Память не устала детства рисовать черты, только память отпечатками сохраняет в сердце свет. Вспыхнет ненароком ярко, защемит тоска в ответ. Я хочу вернуться в детство, в дом, в котором я жила. Рост тутовник по соседству и желтел уж молоденький. Каждого народа происходят очень горестные события. Войны не делают нас счастливее, лучше. Мы все чтим память переживших блокаду, и взрослых, и маленьких, уже сколько лет, и это хранится в нашей памяти. Эти же события происходят буквально по всему миру, и в Сирии в свое время, и в Грузии совершались тяжелые вещи. Одинокие колокола, вас звонит лишь только ветер. Тают слезы на рассвете, падает рябина в рассвете, звучат лианду винцхета голоса. Две руки крестили эти звуки, и одна душа. Из одной руки кура спешит, и арагва из другой бежит, словно обнимается картрелла крылья рук. Поднимись, где храм, где снега поют и славят день. Там, где ангелов упала тень, где поют колокола, ответь. Слышишь, как неной ветер святый звон подарят нам, нцхета, одинокие колокола. Очень много написано стихотворений, в том числе и грузинских поэтов. Я вам сейчас хочу прочесть стихотворение Мара Макашвили. Это стихотворение стало основой для известного стихотворения Расула Гамзатова о журавлях. Изначально оно было написано
девушкой, которая была 21 год, в 20-х годах прошлого столетия были известны события на Кавказе, установление советской власти, естественно, было сопротивление. Девушка погибла. Она в первый же день войны, она была в обозе, санитар, она погибла от осколочного ранения. Осталось там кратко стихов, и вот я вам прочитаю эти стихи, 1921 год. В переводе, конечно. Да, конечно, перевод, значит, все стихи, которые были прочитаны на русском, перевод делала Нино Сабанадзе, литературную стихотворную часть, значит, писал я, и все наши стихи, они отправлены были в Тбилиси, в Грузию, сначала их там читали, смотрели, потом возвращались с оценкой, поэтому мы их как бы уже можем без опаски читать. Итак, Марам Акашвили. У жизни я прощения не прошу, у пропасти войны стою у края. Я с братьями через огонь спешу, мы в небо белой стаей улетаем. Все тише слышу журавлиный крик, все тоньше в небе след, мои родные. Осталась на земле я, человек, за вас живу, молитву сотворяю. Сейчас я хотел бы включить мелодию, хорошо известную мелодию, называется «Черная ласточка». Сама песня как бы тоже «Горлового пения» посвящена вот событиям любой войны. Я прочту стихотворение, и заодно мы послушаем, как это сказать, немножечко сердце успокоится. Ты, ласточка, ты черная лети, ты о героях весточку неси. Кто родину уходит защищать? Под кем конь верным друга может стать? Кто с поля брани в дом родной идет? Там, где его жена с победой ждет. Ты, ласточка, ты черная лети. Героев из войны домой зови. Эти лозы, плетутся объятием цепким, грозди, налитые соком, вином будут поданы крепким. Кутаясь в бархат восхода, он отражением в бокале, мысли мои на дороге, что умножают печали. Память моя чужестранкой бродит, ищет что-то. Голос звучит знакомый, словно зовет кого-то. Странная повесть чугуны и приглашенье дудука, льются прекрасные песни, эхом разносятся звуки. Детство мое воскресает солнечным зайчиком ярким. Грузия, ты остаешься самым желанным подарком. Как ангел крылом могучим, так тучи обняли горы. Синее-синее небо, я птица над картли простором, я отраженное эхо, дом, ностальгия и память. Грузия, музыкой рифмы буду тебя слать. Кувшин грузинского вина и роза цвета изумруда, свечей мерцающее чудо тенями на стекле окна, и на оранжевом диване лежит в истоме черный кот, мурлычет что-то, он поет, не слышит ничего, нирвана. В бокалах множатся огни, и разговоры о прекрасном растаял тихо день ненастный,
Лениво светят фонари, и как вдали стучит по крышам осенний Петербурга дождь. Ему не скажешь, не тревожь, он танцевать сегодня вышел. Он верно пьян, седые тучи пригнали ветры из долин. Лозы, как эти, чистых вин, таких достойных, самых лучших. Под хрусталя волшебный звон, тост отзвучал за этот вечер. Тихонько догорается речь, и распустившийся бутон. И как вдоль и стучит по крышам осенний Петербурга дождь, ему не скажешь, не тревожь, он танцевать сегодня вышел. То ли это музыкальный инструмент, барабан. Это традиция. Растаял солнце, как жизнь, что в вечной гонке. Мне снилось детство море, отчий дом и бабушкины старые иконки, и выцвевшийся снимками альбом. Вставало солнце, в окна свет струился, он заливал собою все кругом. И бабочкой ветерок резвился, будил тихонько еще спящий дом. А горы изумрудным мягким светом, накинув кисию из облаков, с улыбкой отправляли в мир приветы. Все было сказкой из волшебных снов. Какие песни пели под Чунгури, когда под вечер накрывали стол. И вкусно-вкусно пахло хачапури. Вино лилось под смех и разговор. Не знало детства страха и опаски. Соседи были ровней и родней. Не надо было лица прятать в маске. Казался мир одной большой семьей. Традиции считались эталоном. Гостеприимство с честью наравне. И к старшему уважение с поклоном и труд во благо прививали мне. В одну лишь жизнь события перемены вплетаются, меняя все вокруг. И жизнь уже готова на подмены. Когда твой враг всего лишь бывший друг. Растаял сон, и в утре растворился. А с ним и детство, милые черты, зимы холодной, тусклый свет ложился сквозь окна в дом, как детские мечты. Вы, наверное, все знаете песню, которую пролетала Пугачева, «Миллион-миллион алых роз». Но это же маленький кусочек из жизни известного художника, грузинского художника Пиросмани. Жил художник, бездомный бродяга, его крышей стал мост над курой. Был наивным совсем бедолага и наказан за что-то судьбой. Начинал свое утро он с чайки, чтобы жизнь показалась не злой, не дарила любви и подарком, но пленяла своей красотой. Его кисти, волшебные краски, как художника мысли мечты, и рождались прекрасные сказки, оживали, ложась на холсты. Был не признан по жизни, но слезы вызывают любовный порыв. Он скупил все прекрасные розы, их любимый к ногам положив миллион алых-алых, прекрасных, распродав все картины свои за один поцелуй, так напрасный, но горячий от страстной любви. Жизнь всегда и добра, и жестока. Был художник бездомным, никем. Будет в памяти нашей уроком, назиданием праведным всем. Почему понимаем так поздно, а какою ценою цена? Умирая, рождаются звезды, но богатство, ну, ерунда. Жил художник, бездомный бродяга, его крышей стал мост над курой. Был наивным совсем бедолага и наказан за что-то судьбой. Мы сейчас хотим показать одно стихотворение перекличками.
У Мардашвили есть известное стихотворение «Синий цвет», которое в свое время перевел Пастернак. А это наш перевод. Мой. И Алексей Кузнецов, он дочитает свой. «Синий цвет». Николай Мардашвили. «Синева небес бездомных, вечностью рожденный цвет. В мире воздуха холодным постоянье его нет. Пусть полна я алым цветом, что по венам так горяч, и голубому нет запрета. Мир иной, себя не прячь, и в глазах красивый отблеск, что похож так на вуаль. В нем небес холодный оттиск, он потоком льет печаль. Я, холодная пустыня, в небе вечном растворюсь, и в прозрачном цвете синим не исчезну, но вернусь, я умру и не увижу поминальных горя слез. Станет небо жизни ближе блеском ярких синих грез, и росой в тумане утром упаду на зов с небес. Буду небо первомудрым, цветом синим, что воскрес». Николай Мардашвили, СССР, синий цвет, небесный цвет. Небо цвет, синий цвет, первозданный мира цвет. Он во мне святой верой, тверже верой этой нет. Красен свет, цвет белый красен, это кровь во мне с рождения. Но не приговор он мне, синеве душе спасение. Мира синяя вуаль, вижу сквозь я мира даль. От рожденного начала до холодных дней причала. Я для вас холодный ангел, я в пустыне ваших чувств, в одиночестве оставлен, в небе синем растворюсь. Я умру, слез не увижу, ваших слез, он мне с небес голубых сойдет росой, тризный плащ благословенный. Обернусь я и росой в окружении тумана, и тогда в рассвете стану небо голубой слезой. Я постарался сохранить мелодику именно грузинского стиха. Как это звучит на грузинском? Сейчас, ну, у нас еще есть несколько минут, несколько минут есть у нас для того, чтобы я хотел бы вам показать, примеры наших переводов известных песен. Всем нам известных песен, которые мы слышим, которые исполняют. Ну вот, например. Мы все прекрасно знаем эту песню, и фильм, и поет Иверия. Осень плачет, день последний, снег и холод. И зима твой день холодный, он теперь так дорог. Холод в душу, сыплет ветром. Нынче у порога нет тебя, мороз, послушай, как мне одиноко. Я боюсь зимы холодной, но не холод страшен. В одиночестве с собой свет любви погашен. Неужели это правда, ты зимы боишься? Почему моя награда, ты мне только снишься? Или правда в том, что кто-то греет твое сердце? В нем весна была когда-то, где могли согреться. Холод зимний, холод стужный, пусть весна вернется, и любовью нашей прежней в сердце обернется. На дорогах в моем сердце осень пропадает, зимний холод, мне б согреться. Нет тебя, родная. Наверное, мы с переводами
можно очень долго, можно на несколько дней, не останавливаясь. Это он по скромничал, а плоды несколько дней. Это на несколько дней. Мы сегодня хотели бы показать вам несколько сценок, одну или две сценки. Я могу сделать? Да, из книги. Вот, вот эта книга, это пьеса, называется «Авабар». Это дань уважения... Прежде всего, это было написано в день рождения Милоса Банановича, был как подарок. Написано было буквально за 3 недели. Потому что, да, ну, 2 страницы надоело. Мне сказали, вот надо, ну хорошо. Вот. Я сказала. Да. А более если серьезно, ну, подарок дня рождения, понятно. Эта книга была написана к 135-летию выхода Ханумы Цигарелли. Ханумы, которая была поставлена в БДТ прекрасным постановкам, и там были заняты прекрасные актеры. Вот Штиль, слава Богу, он до сих пор жив, он тоже был там занят в ролике. То, вот, я написал благодаря Нино, благодаря там и переводы грузинских песен, и народных, и известных песен, очень много переводов. История очень простая, любви двух молодых людей, о том, как богатый князь хотел получить любовь молодой девушки, и как, значит, хитроумная тетушка помогла выпутаться из этой ситуации, чем это все закончилось. Мое желание было прикончить князя как-то сошел на нет. А я не разрешила. Да, и пришлось как-то... И женила его на китом. Да, и пришлось сделать 2 свадьбы в конце книги. Вот. И буквально вчера, да, пришло приятное известие. Расскажи, Полуха. Вчера, наконец, в Абхазии посмотрели эту вещь. Она очень понравилась. Горького. Да, Горького. Вот. И мы будем ждать результат. Вроде бы пообещали постановку. Ты мне только говори страницу. Буду говорить. Нино Сабанадзе рисунок. Кто бывал в Тбилиси, может быть, знает. Это винный подъем. Ну, кого спуск, кого подъем, как закат. Да, смотря как идешь, спускаешься или поднимаешься. Если да. Вообще, на самом деле, да, винный подъем так и есть. Да, рисунок сделан с декоратива. Это с фотографии Крюса 19-го века. Да, года был сделан. Это моя. А внутри рисунки Алексея. Мы еще художники и оформляемся самостоятельно. Красиво Грузия восхода, весенних солнечных лучей над Сокартвелло, солнце в сполох растет, заря цветущий. Дней сердце открыла мать, залин пойду солнце свет дарит, и Дима Глоба Шейн Пальсилью, душа любуясь, говорит. Живет неспешно Авалабар, несет кура рассказы гор Тифлис, несет Господний дар, бескрайний высится простор. Весна раскинула в садах цветов бессменный хоровод, домов, базаров, что ковров, и царский нарекала свод. Под ним по алой колее в просторах дали головой сам Затавади на коне. Затавади солнце. Сам Затавади на коне спешит дарить свет золотой. Садам, лесам и пиком гор, бегущим рекам, пенью птиц, оленям, любящим простор, орлам, не знающим границ, всему живому, кто так рад цветению жизни, песни, лета, чтобы счастьем богат был человек и жил без бед. Все дышит и шумит весной, все славит этот чудный вид. И как же хочется порой читать хвалебных мне молитв за славу Сокартвелло дней, за мудрость и любовь в веках, за щедрость, доброту людей, за силу в дарящих руках, за доброту и чистоту, за вечность гор, простор, равнин. Храни, Господь, здесь красоту людей, хлебов, стихов и вин. Мы чуть-чуть вам покажем, но я все читать вам не буду. Давай. Течет кура, и Авалабар шумит негромкою молвой. В дукане чайно-винный жар, и разговор идет такой. А там реко, мои друзья, красавицу Пахтанга дочь. Звеяться сватал, что в князьях, и в жены взять ее не прочь. Один лишь у людей вопрос,
жених богат, в том нет беды. Звяк за сто уж перерос, года вину не для воды. По жилам жениха течет вода прозрачнее, чем в куре. И как в болоте заживет тако соперница луне. Тако не рыба в чешуе и не русалка меж камней. Звяк глухой и на спине, как шепчут, гордость небольшой. Но это слухи все, друзья. Кто упустить бывает рад, помыть все косточки князьям и обсудить, где, что и как, нам сплетням видеть не дано. И мы с открытой душой последуем за слухом. Но увидите, что увидите живет любовь. И как за счастье дней своих уметь встать перед бедой. Умом и хитростью без них любовь не обретет мир свой. Жил в Алабае у куры Скорняк по имени Вахтан. Был дом, но не было жены, ушла жизнь дочери отдав. Судьба Вахтанга Скорняка бедна, как хвост у ишака. И все богатство у него тако, красавица-звезда. Тако беспечно, весела, как ласточка весенним днем. Без ласки матери росла, но счастлива, жила с отцом. И вот это все у нас продолжается в описательной, так сказать, стихотворной форме. Дальше у нас происходит встреча с ее возлюбленным и развитие сюжета. Молодые поспешили к тетушке жениха с вопросом, как же им быть в такой ситуации, когда ее сосватал богатый князь, который выкупил долги у отца. Заботы дня спешат к закату, чуть вечер, а алабар бурлит. Дуканы, бани, ароматы, базарный дух тебя пленит. Шум, гомон, дел, торговых счет и песен, рожденные вином и споры. Вечеру почет, он царствует над прошлым днем. Смотри, спешат по алабару муша, хозяйский носят скарб. Иной, чтоб не тащиться в гору, к нему на шею лезть до крат. И в этой толчее цветочной, цветной народов, языков, молит два ангела любви. Тропой идут готовые для битв. Среди домов Тифлиса есть один примет несет с собой. Резной балкон, цветов не счесть. На витражах нам в день иной ковер раскатан из окна. На нем вся летопись времен. И занавеской бахрома спасает дом от солнца днем. Живет здесь славная кито, легенда о лабарских дней. Княжна, владелица снов, и сваха, и нет равных ей. Здесь не стихает шум гостей в его приветливых стенах, и здесь целый ворох новостей, угощение на столах. И царствует над всем кито, советы важные дает, и метким словом, если что, с небес на землю вас вернет. Дверь отворилась, рой гостей выходит, славная кито. Расскажешь правду нам честней, лишь ты и более никто. Прощайте, слушайте совет, вам следует его принять. А кто не слушает кито, тот будет на себя пенять. Уходят гости во дворы, а жизнь в жизнь тайны алабара прочь. И вечер лодкой куры плывет встречать луну и ночь. Влюбленная Томас спешит с ним, там рука в руке своей молитвой души. Она мольбу несет в луне. Кито внимательно молчит и слушает рассказ детей. И в голосе ее звучит план из затейливых идей. Давай там дело с подпалом. Ну, закончим. Стаканчик выпив достает изящный трубочный прибор, и тонкий из тонкой трубки дым плывет, загадкой хитрой карты гор. Ах так вот, старый волк звяк, кито смеется без ребро, хомуть тебя к земле все бьет, а ты карлам полез в гнездо. Но нет, с тобой мой разговор сильнее, чем кнут у пастуха, и во влабаре до сих пор хитрее не знали сотовства. И они задумали хитрую игру заставить старого князя совершить соревнование, то бишь вокруг алабара проехать на коне в 5 раз. Если он выиграет этот заезд, знаешь, он как бы победил. А сами снарядили нескольких наездников в одинаковых одеждах. Вот. Ну и при этом сказали, что ж тебе ждать-то,
питерский князь, он как бы сватает за свою племянника, красавицу молодую, и вот хочешь не хочешь, пришлось старому князю ввязаться в эту затею. Встреча, да? Встреча, да, не закончена. Сейчас. Это мы вам замолвку даем, потому что это будет еще раз печататься. Потому что сейчас уже не осталось, мы будем перепечатывать. Все, один раз. Признавать. Признаваться, да. За советом князь поспешил к свахе. Вам, господин, послание спешно доставил нарочный сейчас кито и спрашивает чести, приватный разговор у вас. Кито, вот это мне награда. Не буду мешкать и брюзжать, коляску живо мне, болваны, и одеваться, выезжать. И вот тифлисским воскресеньем средь толкотни и суеты шумит пролетка с должным рвением, возница правит дом вдовы. Кито. Кито, теперь вдова, богата, дом крепкий, с множества углом, красавицей слыла когда-то, и повидала женихов. Была капризна, своенравна, но и сердечностью добра. Прожили с мужем годы славно, но умер муж, Кито одна. Как прежде статна, величава, так к юной красоте ее года добавили и славы, и то, что в женщине мы ждем. Я, князь, приветствую тебя. Ко мне ты прибыл не напрасно. Звяд по лестнице скрипя, рука в руке с китом поднялся. Привет тебе! Молва в Тифлисе о чудесах кито поет. От Гурджани к Кутаиси известней свахи кто найдет? Вай, милый князь, такие речи. Из уст твоих чистейший мед. Звяд кито обнял за плечи. Ох, что за женщина плывет, какая стать, осанка, речи. Она умна и горяча, и страсть взбрыкнула в них под вечер. Гори моей любви свеча. Любезный князь, убравший руку, что к талии скользнула вдруг, кито сказала: твою муку я знаю, о мой пылкий друг. Присядь, подам я сапирави, души кофейте среди вин, и выпьем, чтобы во Влабае с удачей князь Вачнадзе был, чтоб дом его был полный чашей, и в сундуках немоль жила, и чтоб хозяйкой, что нет краше, тако красавица была. Тако? А это кто? Ах, Боже, тебя увидел, все забыл. Ну, говори скорее, что же мне делать, чтоб я мужем был? Звяд. И то ты стала трубой. Ты куришь, милая, это так. От женщин только на минутку я без ума, кто чтит табак. Кито, присев от князя, дальше продолжила. Звяд, вот так. Чтоб не было притворства фальши, ты должен развязать кушак. Мне деньги тратить неудача, вот эта черная напасть. Есть в кошельке рублей 100. Сдачу мне в 90 сможешь дать? И я слышала, что адъютанта наместника сваты спешат. И там реко венцом бриллиантов в Санкт-Петербурге дорожат. И сам светлейший Романовский для счастья крестника жалеть не будет денег. Вот коварство. Вот коварство. Стаканчик можно мне налить? Послушай, князь, а ты чем хуже? И не ослицу ж покупать. В свое теперь ты будешь ложе не серну, молодость и стать. Да, серну, а нельзя овечку такую милую? Румно не продаю, крылечко вон там. Кито, кито, но мне... Я не скорняк, меня не спутал с вахтангом случаем никак. Ах, как же без меня запутал, но молода, стройна и брат заметный. А, заметным будет во Влабае. Да что там Алабар? Тифлис, сам Петербург тебя прославит, а там и Аннушку дождись. Ох, как же был Гордин, кстати. Вот здесь и ленточку в петлю. В петлицу. Стал бы еще знатен. За это выпьем. Я налью. Согласен. Что ж, держи в расходы. Здесь ровно 1000 рублей. И свадьба памятью на годы, чтоб сохранилась среди людей.
И от тебе вестей надежных я жду, красавица Кито. А может, мне сегодня нужно совсем забыть о том реку? Читается она где-то полчаса, книжка, ну, спектакль у нас 45 минут. 45, да, он идет. Он динамичный, быстрый, не затянутый, но если сделать его в театре, ну, это где-то будет часа полтора. Декорации много места не занимают, там как-то все очень просто. Ну, нет, там просто музыкальные вставочки, то есть там вот такие вот застольные, потому что песни пропеваются. Тогда, да, тогда получается где-то двухчасовой спектакль. Ну, надеюсь, что все получится. Ну, будем ждать теперь вести. Ну, вот. Во всяком случае, труппу я... Держу. Вот так вкратце сегодня, в течение часа уже незаметно пробежал. Мы будем заканчивать, потом передадим слово нашим организаторам, нашим дорогим руководителям. Осеннее Тбилисо, осеннее тепло, как чай с горчинкой прелой золотистой. Осеннее Тбилисо, дарю тебе добро, добром души под небом твоим чистым. Я у тебя в плену твоей любви, что в двориках с платаном или пленом. Я у тебя в плену за все мои грехи, грехи в тебя быть без ума влюбленным. Как сладок воздух твой с кофейной мечтой, где старики с духанчиками спорят, где зреет виноград и абрикосов сад. Белеет над Арагвой в небе поле. Я слушаю тебя, твой голос вековой, дудук порой так плачет и смеется. Души твоей тепло, и горечь слез, любовь. Пусть корчахели песни сердец коснется. Осеннее Тбилисо, осеннее тепло. Курам, тацминта, шутки алабара, и нарекала свет хранить тебя добром. Знать, Сокартвел, жизнь прожить недаром. Спасибо. Дорогие друзья, еще раз добрый вечер, кто подошел. Литературно-творческое объединение «Свежий взгляд» продолжает свою программу вечером в пятницу на Невском. Мы вас очень любим, мы видим, что публика очень много знакомых. И во второй части Литературно-творческое объединение представит вам Мзию Самадашвили. Дечка, пройди, я расскажу несколько слов о тебе. Да. Пройди, да. На наш вечер называют себя «Мафевы Грузии печальные», поэтому Мзиечка согласилась украсить наш вечер. Она является дизайнером первого альманаха «Свежий взгляд». Вот посмотрите, пожалуйста, обложка разработанная ею. Иллюстрации прекрасные. Иллюстрации. Мзиечка архитектор по образованию, художник, дизайнер. Она поет прекрасные романсы под гитару, так что она сегодня нас порадует. Да, если вы готовы, то сейчас Владимир Александрович несколько слов, и вы можете первый свой романс. И мы будем чередовать. Романс Мзия поет, а потом стихи. Ну, потом вы еще, да, знаете. И в заключение мы все вместе, всем залом споем с вами Тбилисо. Я раздам текст, объединимся. Спасибо большое. Владимиру Александровичу Бабошину, я президенту Содружества «Свежий взгляд», поэту-переводчику. Предоставляю слово. Поприветствуйте, пожалуйста, всех. Дорогие друзья, ну, во-первых, я хочу поблагодарить наших замечательных друзей Нину Забанадзе и Алексея Краснянского за прекрасную программу. Я, к сожалению, немножко опоздал со службы, но я видел их не раз и очень рад этому, потому что тоже принадлежу сообществу «Розы поэзы», был награжден вот такой, таким замечательным знаком отличия вместе с моим партнером по сцене Татьяной Чижовкиной. Я надеюсь, что мы перед вами сегодня тоже выступим. Вот. Ну, а все остальное, конечно, стульчик я принесу. Да. Я хочу передать эту сцену нашей замечательной...
Пока вот такая пауза, я хочу прочесть стихи. Огромное спасибо Нино, Алексей, замечательное выступление, прекрасные песни, мелодии, тематика, да, очень тронуло все. А я бы хотела прочесть стихотворение Мзи Самадашвили, которое она написала на грузинском, и вот мой литературный перевод. Подуло зыбкое дыхание осенних северных ветров. Мерцают в озере наряды деревьев тихих и кустов, пурпурных, с золотом зеленых. Багров глянец под мостом, закружит листопадом томно в тиши чарующий бастон. Предчувствие, видение, дымка вдали сверкающих садов, в них озарение фотоснимков, фотоснимком созревших видимых плодов. Очень волнуюсь. Девочки, на стихи поаплодируйте. Она талантлива, да. Вы первые сами объявите вам. Да, делайте сюда. Да, теперь еще. Сказать что-то? Да, приветствую всех вам. Да, девочка. После такого выступления Нины Сабанадзе, конечно, без волнения ничего нельзя. Я почувствовала вот это импульсы грузинской души, как она почувствовала каждый шаг своей родины, ну, каждый шаг родины, и как она передала все это. И попробую я тоже так же с душой относиться к моему выступлению. Я перелистаю русский роман с грузинским акцентом. Давай, тогда, Бзичка.
А нам надо Юрия Александровича потом девушку принесла тебе? Да, принесла. Дело в том, что жизнь полна сюрпризами, и у меня много друзей в Петербурге. И вот сегодня такой сюрприз. Я встретила своего друга, который готов вместе со мной аккомпанировать на гитаре. Наталья Кремнева, да, пожалуйста. Тогда нам надо пить. Еще надо его опустить немножко. Дорогие друзья, Владимир Богослов прочтет стихи. Не знаю, как о Грузии, но что ты... Нет, просто стихи. Называется это стихотворение «После шторма». Опустились на город прозрачные сумерки. Море мурлычет огромной кошкой. Звезды зажглись вдоль небесной реки, сверкали, как будто янтарные крошки. Северный шторм отгремел канонадой, волны упрятал пучине морской. В узлы завязал металл променада, насмехаясь над тщетностью воли людской. Забудь берег Балтийский, изъеден волнами, за буйство стихии посильная плата, янтарь на песке остается слезами сверкать пламенеющим солнце закатным.
В нем лет миллионы навеки застыли напомнить живущим, чтоб счастливы были. Один стих, да, Людмила Федоровна? Вы готовы? И просто у нас очень напряженная программа. Вы, если не готовы, я дам следующему. Анна Фам. Небольших два стиха, да? Группа Лира. Лира Миру. Я представляю Лиру Миру. Привет, Мира. Какого размера счастье? Какого размера нежность? Какого размера чувства и нашей любви безбрежность? Быть может, размером с неба, где звезд наряды будут. Быть может, размером с веру, в которой не вдруг приходит. Быть может, размером с лета, которое быстро мчится. А может, с твою улыбку, которая так лучится. Я сегодня вдыхала поэзию цвета, я купалась в мелодии света теней, в тихой музыке осени, в радуге лета, в искрах солнечных бликов меж зимних аллей. Акварели шептали стихи о природе, о деревьях, чьи ветви подвластны ветрам. Даже туч седина, даже сплин непогоды с махом кисти слетели на кончик пера. И теперь я пишу. Вспоминая картины, в голове моей шелест разбуженных трав, я почти ощущаю вкус снежной перины и рисую стихами, словами стих. Этюды в стихах, простите. Спасибо, Анна. Все волнуются, потому что очень животрепещущие. И вот Мзия Самодашвили снова поет прекрасные свои романсы. На этот раз на грузинском. По-грузински это звучит так «Цицинатила». «Цицинатила». Субтитры сделал DimaTorzok.
говорит, песни начинаются на букву С. Но и моя фамилия тоже на букву С начинается. Луна зохват к мило, ну мечене види рада, море видим дальше, море нади холме рада, море видим дальше, море нади холме рада. Города Чайковского, Огникамы, литературное творческое объединение, да, при газете Огникамы, прочтет стих. Конечно, сегодня приоритет у нас в музее, поэтому немного стихов. Судьба подарила мне еще одну встречу, и я хотела бы очень много прочитать, но поскольку времени мало. Ты же помнишь, как счастливы были, когда буйно гречиха цвела, мы друг другу надежду дарили, но иная судьба нас ждала. Я тебя уж давно бы забыла, да причины найти не могу. Только вновь зацветает гречиха, я скорее на поле бегу. Ну можно я еще одну прочту? Быстренько. Это у вас самая лучшая фишка уже. Нет, еще есть лучше. Этим летом бабочки одолели, столько их много было, и вот летают бабочки в саду, сирени кусты блюбовали, на счастье или на беду, об этом бабочки не знали. Цветет сирень моей душе, жаль, что так быстро отцветает, и не вернется цвет уже, он только память оставляет. Я с этой памятью живу и берегу ее при этом, и не во сне, а наяву я познакомилась с поэтом. Стихи читал мне о любви, мечтали мы о том и этом. Все хорошо, и как ни говори, я встречи жду с моим поэтом. Стихи читаю перед сном, и лишь о нем теперь мечтаю, а над сиреневым кустом все так же бабочки летают. Браво! Дорогие друзья! Наш автор Евгения Смирнова-Азерск исполнит и прочтет, да, споет песню на грузинском. Нет, не на грузинском. Ну, грузинскую. Когда присутствуют грузины, петь по-грузински. Русскому человеку. Я имею в виду грузинскую. Это надо вам? Так, стоите только, Женечка. Было у нас в школе, в классе, было один.
национальности. Сразу читаем. Представляете? Поем, да. И вот мы пели песни вот здесь напротив как раз. Дворец пионеров. А можно, Наташа, вас попросить у нас аккомпанировать? Просто ритм. Пожалуйста. Нет, именно так. Наташа. Просто ритм. Да, так сядьте. Давай делай что-нибудь. Вот, а так она звучит, значит, кто не дал сады в Тбилиси? И мы ее пели. Простите, буду акапельно тогда. Может быть, она сможет. Кто видал сады в Тбилиси, кто видал Загэс и безоблачные выси сказочных небес, кто видал хоть краем глаза, как миндаль цветет, тот со шугами Кавказа вместе запоет. А в Тбилиси дорогой, воздух голубой, ярко светят с высоты солнце над тобой, и полны красоты горы и поля. Это ты, милая земля. Льются песни усталые, свет дает кура, и в любом надежном деле есть суд мастера. Залетает в сетку мяч, прямо в сетку мяч, и тбилисское «Динамо» любят все. Ах, Тбилиси, дорогой, воздух голубой, ярко светит с высоты солнце над тобой, и полны красоты горы и поля. Это ты, милая земля. И еще одна песня. Просто у меня болезнь, осел голос. Да, правда, вот поем дальше. Какой лазурный небосвод. Так мы в конце поем вместе. А ты мне не сказал. Мы скоро будем в конце петь. Давай, Женя. Хорошо. Тогда я... Прочти нам еще. Прочитаю песни, стихи о любви. Я хочу, чтобы твои губы двигали лишь расцветали. Я хочу, чтобы твои губы «я люблю тебя» сказали. Я хочу, чтобы всю жизнь твои губы улыбались. Я хочу, чтобы твои губы никогда не ошибались. Ну, спасибо за Извините, что не так. Все прекрасно. Ты наше украшение. Субтитры сделал DimaTorzok.
Браво! Дорогие друзья, сейчас идет подготовка. Татьяна Чижовкина, Владимир Бабошин исполнят романс на стихи Нинова Сабанадзе, да? Или какой? Нет. Мы объявимся, да. Я хочу прочитать вам небольшое стихотворение. Называется «Стихи для тебя». Ты когда-нибудь слышишь меня в эхе утренних голосов, когда звезды, облака убаюкали, и спят они мирным сном? Где же он, этот воришка наших ненаписанных слов, на какой-то дальней дороге под мелким холодным дождем? Иногда смотришь ли в небо, которое над тобой, подмигнешь одинокой звезде и шепнешь: иди и скажи ей, что не буду любить никого, безгранична к тебе любовь. Теперь мирно она идет, но во мне течет все смелей. Напиши прекрасную песню, и в ней пусть найдет смирение бесконечна наша любовь. В ней мы были опьянены ласковым, нежным словом. Дай утихшему жару горение, пусть с ним другие согреются, мы друг другу не суждены. Песню пишу для тебя, так хочу тебя обнимать я, ты навечно внутри меня, я купаюсь в твоих объятиях. Это перевод сербского. Написала эти стихи Нада Караджич, замечательная поэтесса сербская. А сейчас прозвучит... Я буду снимать так, как мне надо. Прозвучит романс. Значит, давайте нервное напряжение снимем здесь. Вот. Да, точно. Да, хорошо. Нет, я вообще сразу, я же могу без микрофона работать. Скажешь. Мне не надо говорить о любви, я ее и сам пережил. Это солнце, что бродит в крови, что бродит в крови. Это пламя, что рвется из жил. Что рвется из жил. Мне не надо говорить о любви. Вот бы знать, когда она к нам придет. Были бы очень осторожными мы, чтоб ее не прерывался полет. Мне не надо говорить о любви. Почему же получается так? Ведь любовь, зови ее, не зови. Боже, это называется брак. Мне не надо говорить о любви, где ее невидимый след. Почему же мы с тобой говорим лишь о том, что будем есть на обед? Мне не надо говорить о любви. Закружила нас невзгод карусель. Просто слишком поздно поняли мы, что любовь
это не только постель. Мне не надо говорить о любви, вдруг в упреки превратятся слова. Не найти нам мирового судьи. Я не прав. А может, я не права? Мне не надо говорить о любви. Почему же? Почему же? Почему? Мне не надо говорить о любви. Все равно ведь не отыщется слов, а словами не собрать черепки. Но куда-то ведь уходит любовь. Не надо говорить о любви. Вот бы знать, когда она вновь придет. Извините за оплату. Надь, не кайся мне, не кайся, не кайся. Владимир Александрович, не кайся мне в своих грехах. Понял. Пожалуйста. Сейчас прозвучит песня на стихи Нино Сабанадзе. Авторы мелодии перед вами. Я приобщился. Вот. Наверное, придется научиться на что-нибудь играть. Пока на небо. Ну не видно же никого. Дама в красном, присядьте, пожалуйста. Слава на первом ряду. Спасибо. Не кайся мне в своих грехах. Я не судья и не священник. Я просто в этом мире пленник, что заперт был в своих мечтах. Я любви не говори, я рождена быть в ней навечно. Земное счастье скоротечно, и на кострах любви сгори. Бери от жизни все, что есть. Не для того на свет родился, чтоб говорили, жил, женился и где-то там оставил честь. Живи поступками без слов, монетами любовь не меряй. Кому-то открывают двери, а для кого-то есть засос. Давай мы просто помолчим. Я все прочесть в глазах сумею, и пусть любовь в нас тлеет, но в сердце нашем мы горим. Не кайся мне в своих грехах. Я не судья и не священник, я тоже в этом мире пленник, что заперт был в своих мечтах, живущий в песнях и стихах. Нино Сабанадзе. Одну из любимых песен Нино. На которую мы тоже написали музыку. Thank you.
пред тобой. Мы воедино слиты, пусть не рядом, а страсть давно повенчана со мной. Люблю тебя до глубины исхода, до новоразящего огня. Но власть оков и духа нет свобода, еще страшнее стало для меня. Достигнув высоты и апогея, любовь у тех любовных сердце ляжет груз. Я так любовь обидеть не сумею, дорогу к сердцу страсть забудет пусть, дорогу к обладанию тобою, к объятиям и ласкам в тишине. Люблю без памяти, но чувства сердца скрою. Люблю тебя, но не себя в тебе. Пусть трепещут голоса и взгляда, не станет сердце биться пред тобой. Мы воедино слиты, пусть не рядом, и так давно повенчаны судьбой. Музеечка Тбилисо, да? Готовьтесь. Уже можно с гитарой проходить. Не работает микрофон. Сгорит, пока на зале воробьи.
надо было сделать. Дорогие друзья, спасибо за внимание. Мы очень тронуты, что вы пришли, уделили нам время. Мы приглашаем всех на фотосессию, все вместе встать, снимок, Нино, Алексей.